Всем привет на моем канале. Сейчас хочу рассказать такую тему, как сухой назойливый кашель. Э, Ну, есть два вида, хронический и острый, так, вернее затяжной. Потому что если там пару дней покашлял, потом уже нормально пошло отхаркивание, то это еще не проблема. Да. Проблема, когда оно тянется долго, долго и ничего с ним нельзя поделать. Давайте для начала про хронический. Итак, хронический кашель бывает вот такая штука, сухой кашель, и он не проходит. Ну, одно это может быть, конечно, хронический бронхит, когда реально слышно жесткое дыхание, свисты в легких. Вот, возможно, там еще там астма, бронхоэктатическая болезнь. Ну, тогда понятно, что это есть тому причина. Вот. Но тут надо лечить основную болезнь, насколько она лечится, и параллельно будет, соответственно, уменьшаться кашель. Но есть один момент. Бывает такое, что никакого хронического бронхита нету, все обследовали, все нормально, а у человека кашель, и мучит этот кашель постоянный. Обычно он сухой, откашливания при этом нету. Вот, ну что это такое? Что это такое может быть? Тут хочу обратить два момента. Один – это побочное действие лекарств. Очень часто лекарства от давления, это из группы ингибиторов АПФ. То есть энолаприл, лизиноприл, квиноприл, париндоприл, трандолаприл. Вот. Они редко так называются, потому что сейчас множество фирменных названий. Так? Но если читать коробку, то вот лекарства, которые там в составе есть что-то из этого, оканчивающееся на прил, так, то они могут вызывать сухой кашель. И ничего ты с этим кашлем не поделаешь. Причем замена, например, эноваприла на лизинаприл или на периндоприл или на трандолаприл и остальные прилы ничего не дает. Кашель все равно будет. В общем, тогда от этой группы лекарств надо отказываться. Это насколько часто это? Тут еще надо понимать, что такое реклама. Когда рекламировали эти ингибиторы АПФ, они были новой группой лекарств, то указывали, что есть побочный эффект, кашель, но он не более 1-2%. Когда появилась более новая группа лекарств, так, которая тот же имеет примерно эффект, но не дает вот этих побочных эффектов кашля, БРА, так называемый, блокатор рецепторов к ангиотензину-2, то эти лекарства начали писать, что вот они лучше, а ведь ингибиторы АПФ дают до 10% сухого кашля. Но сколько там на самом деле процентов, я думаю, процента там где-то так 2-3 на глаз по пациентам, не более. Вот. Но если этот кашель такой сухой есть, просто надо от этого лекарства отказываться, брать ли препараты из другой группы. Не просто с другим фирменным названием, так, а там все равно этот прил в составе. Просто от этой группы отказываться. Вот. И у нас были пациенты, которые просто от этой группы отказались, и кашель понемножку, он бывает потом еще несколько месяцев мучит человека. Не так оно уж быстро, но понемножку кашель этот прошел. Второй момент, который упускают часто врачи и тем более пациенты, это желудочно-пищеводный рефлюкс, гастроэзофагальный, если по-научному. Вот. Что это такое? Идет пищевод, по которому глотается пища, проходит до желудка, и между ними и желудком такая кольцевая мышца, которая не дает назад возвращаться. Вот. Иногда эта мышца ослабевает. Так. Иногда потом это, если затягивается, то она вообще уже даже оперировать приходится в крайних случаях. Вот. И желудочный сок, который кислотный, на который пищевод не рассчитан, так, начинает понемножку, как бы говоря, отрыгиваться так, или просачиваться по чуть-чуть в пищевод. Он вызывает раздражение пищевода. Может раздражать даже выше, вплоть до того, что даже воспаление уха, горла хронические могут быть из-за этого. Симптомы стенокардии могут быть. Боли в сердце человеку, боли. Эти боли он пьет, например, нитроглицерин, ему только хуже становится, вот, потому что нитроглицерин расширяет желудочно-пищеводный сфинктер. Вот. Пьет эуфилин, ему тоже может хуже становиться, потому что он тоже расширяет. Как бы должно полегчать, не легчает. Вот. И в том числе один из симптомов это хронический сухой кашель. Вот. Так
Так вот, если такие вот непонятные симптомы, так, что этот кашель держится, непонятно, легкие обследовали, все нормально, обследуйте еще и свой пищевод. Это глотается фиброгастроскоп, как в народе говорят, японец. Вот. И смотрят. Обычно там видно четко. Вот. Тогда это надо лечить. Это можно лечить, кстати, вот этот рефлюкс можно лечить немножко даже самовнушением. Ну, как немножко, процентов 50-70 можно лечить. Вот. Обычным представлением это могу рассказать. Кому интересно, напишите. В более сложных случаях препараты, если в очень уже запущенные случаи, то даже оперирует. Вот. Ну, в общем, надо туда заглянуть, а тогда уже решать, что с этим делать. И тоже у нас находились пациенты, которым начинали лечить эту болезнь, и прошел кашель. Если не хочется или некуда ехать, кто-то живет в далеких там аулах, и ему добираться до этого фиброгастроскопа далеко, можете взять обычный омепразол препарат. Омепразол — это препарат для снижения кислотности желудка. И попробовать попить. Дня за 3 оно должно показать свой эффект. 2 раза в день попить его перед едой. И если у вас кашель из-за этого, так, то за 3 дня вы почувствуете, что кашель явно уменьшится. Вот, так, значит, это оно. Значит, у вас это рефлюкс, и вам надо пролечить его. Вот. К сожалению, полностью он обычно не излечивается. Полностью, но довольно сильно уменьшить его можно. Прошли тему хронического кашля. Так, это 2 основных причины. Теперь очень в последние годы я замечаю по людях, что какая-то ходит гадость, какой-то вирус, после которого, после перенесенного ОРЗ там, или бронхита, потом долго тянется хронический кашель такой. Ну, не хронический, это считается затяжной, если более 2 недель, затяжной. И слушаешь легкие, все чисто. Может, чуть-чуть жестковатое дыхание, а кашель этот мучит и мучит человека. И на рентгене ничего нет, потому что иногда слушаешь и не слышишь, так, а на рентгене обнаруживается, например, прикорневое воспаление легких, прикорневая пневмония. Его не слышно. Хоть бы какой был умный, опытный врач, его не слышно. Просто потому, что там его прикрывают кости позвоночника, а спереди грудина, и ты его не услышишь. Вот. И рентген делаешь, ничего нету. Ни туберкулеза, ничего. Кашель сухой тянется, бывает по 2,5 месяца кашляют. Причем такой может быть аж удушающий кашель. Ну просто на уровне, знаете, коклюша. Так душит, так кашляет. И ничего толком нету, не слышно, не видно, а кашель мучит. Вот что делать в таком случае? Тут 2 момента. Значит, это какие-то ходят сейчас вирусы, которые вызывают потом стойкий бронхоспазм. Бронхи спазмируются, вот, вызывают аллергические явления в легких, и это называется уже аллергический кашель. Вот, и вызывают почему-то вот такое затяжное раздражение в бронхах. То есть самих микробов уже нету, все вроде бы уже должно быть спокойно, а в бронхах все равно раздражение. Так вот, что делать? Первое — это принимаем противоаллергические препараты. Так, всякие диазолины, там можно, ну, димедрол — это уже в основном он только сплячку дает, супрастин, диазолин. Из современных можно посоветовать лорат-1, эльцет. Вот такие противоаллергические препараты. Бывает, начинаешь их принимать, и опа, и этот кашель делся. Это один вариант. Второе, надо принимать бронхорасширяющие препараты. Но нас люди, конечно, жутко боятся баллончиков, так, вот этих, сальбутамола того же. Потому что как это? Я взялся за баллончик, это я что, уже астматик, я потом с этого баллончика не слезу. Но, в принципе, штука хорошая, вот именно для такого. И это не значит, что ты не слезешь. Ты неделю, 1,5 подышишь с этим баллончиком, у тебя бронхи, так сказать, успокоятся, так, придут в нормальное состояние, и все. Можно поделать в домашних условиях ингаляции с небулайзерами. Сейчас есть такие фирмы, которые выпускают вот эти специальные такие небулайзеры. Там тоже бронхорасширяющие препараты. Ну, мало кто их может себе позволить, пока что дороговато. Что еще? Значит, есть комбинированные препараты, которые имеют отхаркивающие и бронхорасширяющие действия. Например, сальброксол. В Украине есть, не знаю, есть ли аналоги. Там
амброксол отхаркивающий и сальбутамол в одном препарате. Расширяет бронхи и одновременно дает отхаркивающий эффект. Сразу скажу, в таких случаях отхаркивающие препараты сами по себе почти ничего не дают. Пьют люди эти все аутейки, эти все мохи исландские и прочие, а ничего почти не дает. Все равно этот кашель держит и держит и держит. Я говорю, бывает по 2,5 месяца не может оно пройти. Сейчас хочу еще напомнить один препарат, который весьма давний, но про него почему-то редко вспоминают. Это бронхорил. Сироп бронхорил. Опять же, не надо думать, что это отхаркивающий сироп, потому что многие, да я тут уже лазолван купил, я уже пертусины всякие пью, там столовыми ложками, ничего не помогает. Нет, вот именно бронхорил, он имеет противокашлевое действие. Там немножко расширяет он бронхи и противокашлевой эффект. Вот, то есть останавливает вот этот мучительный кашель, потому что я говорю, болезни уже как такой нету, так остается вот этот кашлевой противный рефлекс. Так вот, бронхорил в случае, не во всех случаях простудных там и так далее, но в случае вот такого сухого мучительного кашля, бронхорил дает весьма неплохой эффект. И вспомните про этот сиропчик. Его можно с 3 лет официально, некоторые из 2 дают детям. Ну, детям, конечно, надо маленьким, там, год-два, то, конечно, уже не спешить, потому что все-таки химические препараты, так, стараемся все-таки обходиться различными растительными, так, потому что это маленький организм, ребенок чувствителен ко всему, вот, чтобы не развивались диатезы и тому подобное. Вот, ну и в тяжелых случаях, если ничего не берет, то есть у нас такие таблетки теофедрин. Вот, это комбинированный препарат, там тоже есть бронхорасширяющее действие, весьма сильное, там несколько входит препаратов, и в том числе противокашлевое. Но в основном мы, конечно, его даем тяжелым астматикам. В большинстве случаев вот даже этого бронхорила при таких кашлях после ОРЗ бывает достаточно. Понятно, за день он все не снимет, так, но за недельку этот кашель проходит и все, и тишина. Теофедрин это уже тяжелый случай, когда ничего не берет. Ничего не берет, тогда выписывается этот препарат, он идет рецептурный, вот, и используем его. Вот такие штуки. Только что хочу предупредить. Так, не надо думать, что вот у меня кашель, так я сейчас бронхорила напьюсь, и мне все будет хорошо. Так, если у тебя, например, воспаление легких, так, то ничего тебе бронхорил не даст. Он только в том случае сделает хуже. Почему? Потому что какое-то откашливание бы шло, так, нужно, чтобы шло откашливание, так, а человек заглушит этот кашлевой рефлекс, и мокрота будет в легких только накопляться, излишне накопляться будет эта мокрота. Вот. То есть нельзя просто так глушить кашель без потребности. Так. Кашель нужен, так, он должен быть влажным, чтобы отходила мокрота, отхождение должно быть. Для этого и есть отхаркивающие средства. Но если вот такая ситуация, когда мучительный, назойливый кашель, который дерет и мучит, и человек спать не может из-за него, вот тогда нужны противокашлевые средства. Плюс, если у вас бронхит, воспаление, ОРЗ, грипп, это все надо лечить основную болезнь. Вот. И параллельно можно давать вот этот противокашлевой препарат какой-нибудь. Итак, я перечислю. Так, это при хроническом это надо смотреть на препараты, не вызывают ли они у тебя кашель, так, особенно от гипертензии. Желудок обследовать, так, потому что может быть желудочно-пищеводный рефлюкс. Так. При затяжных кашлях так, надо противоаллергические препараты, там, лоротидин, эльцет. Далее надо препараты для расширения бронхов. Так, это те, что я упоминал. Сальбутамол, сальброксол, это тот же теофедрин в крайних случаях, так, ингаляции из небулайзеров в домашних условиях. Больничные ингаляции я не очень советую, потому что, ладно, если лежишь в больнице, то еще в тепле, и в хорошей больнице в тепле, то еще. А если человек пришел, сделал ингаляции и пошел домой, так опять надышался холодного воздуха, остыл по дороге,
вот, то эффект от ингаляции слабенький. Вот. Хорошо, если это в тепле и на месте человек потом дальше себе отогревается еще. Вот тогда оно хорошо. А в домашних условиях хорошо. Кто, конечно, имеет такую возможность. Вот. Ну и сиропчик Бронхорил. Старый сироп, но весьма эффективная вещь для таких случаев. И различать, что есть болезнь, а что есть просто отдельно мучительный кашель. В таких случаях его надо глушить, но не во всех случаях глушить кашель надо. Он нужен, так, во многих случаях. А так, пожелаю вам всем здоровья и не болеть, и лучше, чтобы это все вам не пригодилось. Всем пока!